40 градусов это, конечно, холодно, но... Вот такая маленькая сковородка, очень-очень маленькая. Это будет такой у нас маленький секретик. Что же мы добавим в самом конце? Ты скотина, я тебе содержу. Состояние коровы. Кошмар была эта корова, конечно. Теперь скотина я. Маша какой сыр делала классный. Я была напротив. Я бы сказала, ну и живи со своей коровой, да? Да. Не спешите переключаться, мы вам покажем еще что-то. Тебе понравится, да? Я спою. Как волк это. Сейчас спою. У меня живот урчит, я кушать хочу. Чем не песня? Песня тоже. Брала. Всем привет, дорогие друзья! Мы сегодня опять на кухне. И сегодня буду я готовить запеканку на ужин. Вот, значит, картошка для запеканки нужна. Фарш. Взяла я фарш свиной. И приправы. Но сначала мы, наверное, пожарим лучок. Потому что немножко жареный, наверное, вкуснее будет в запеканке. Так что сначала буду резать лук и пожарю. И я поздороваюсь с вами, друзья. Всем привет, привет. Да, Маша делает запеканочку. Запеканочку из фарша, из картошки. Да, Я уже по традиции снимаю. Вот. Сейчас вот я пока буду немножко болтать. Машенька быстро нарежет лук и пожарит там. Потому что, да, действительно, как сказала уже Маша, жареный лук, почему-то он всегда вкуснее. А когда вот, даже есть мясо-то по-французски делаем, там тоже не жареный лук туда ложат и кладут, как правильно. Но мне нравится, чтобы лук жареный был. Горечь, что ли, уходит при жарке на растительном масле. Вот так. Лук режем мелкими кубиками, можно сказать, очень мелкими. Где-то с луковицу. На заднем плане у нас слышна война. Воюет там барсик с малышом. Малыш, вернее, достает барсика, пожилого кота. Ну, как пожилого-то, в принципе, еще не очень пожилой, но все равно уже взрослый, а он серьезно уже не балуется, только вот малышка и достает его. Ему хочется баловаться. Дома все. Начинается вечер и беготня. Да. У нас наступили морозы, друзья, где-то 20, ближе к 30 уже морозы. И обещают эти дни такие и быть. Ну, это хорошо. Но, почему? Не очень, конечно, 40 градусов это, конечно, холодно, но зато снег не падает. Не надо снег расчищать. Вот. Лучок, такая маленькая сковородка у нас. Поднеси, пожалуйста, машину-ка сковородку покажем. Она такая удобная, маленькая такая. И в ней еще очень вкусно получается почему-то. Из-за того она маленькая, что ли. О, вот такая маленькая сковородка. Очень-очень маленькая. И на ней еще получается вкусно. А и это вот глазунья, именно вот сама глазунья, не яичница, а глазунья получается вообще суперская. Какой-то вкус другой даже. На слишком большой огонь поставишь, она снизу быстренько приготавливается, а сверху как будто получается немножко, маловаренное, что ли, да, сырое. Ой, вообще вкусно, невероятно. Маша мне делает это. Такие вкусняшки. Ну да. Лучок, все, пожарили. Ну, буквально там
чтобы немножко такую золотистую окраску принял, и все. Чтобы не сгорело ничего там. Так. Сейчас я буду класть сюда картошку. Картошка у нас, как и говорил много раз, идеал. Идеал, белая картошка, очень вкусная, очень, ну, такая крахмалистая. Вообще, хорошая картошка. И пока она есть, мы пользуемся этой картошкой. А потом уже будем, там у нас, я не знаю, какой-то гибрид, что ли. Ну, Маша начала смазывать противень, я ушел от нашей темы, от готовки. Противень вот такой, примерно, наверное, сантиметров 17 шириной и где-то 25 сантиметров в длину. Вот где-то так противень. И режет картошку тонюсенькими такими колечками. Это потом буду накладывать вот На противень. форму. На противень. Да. Так и буду потом класть. Но это ближе похоже на блюдо мясо по-французски, но у нас будет фарш. И самое главное, сейчас пока не скажем, что-то будет еще. Да ведь? Да. Да. Но это и не скажем сейчас. Это будет такой у нас маленький секретик. Что же мы добавим в самом конце нашего блюда? Вот такой в рядочек укладывает. Не один слой, да? Там 2 слоя получается. Ну, так лучше укладывается картошка. Ну, перекрываются. Например, вот положили колечко и рядом опять колечко. А промежутки, второй слой кладем промежуткой. Почему-то так. И перекрываем как бы вот эти пустые пространства. Вместо мяса у нас фарш. Фарш свиной. Фарш свиной. И вот магазинский фарш получается. Потому что Ну да. скотину-то уже не держим. Маша, почему ты скотину не держишь? Сейчас скажет, Времени нету. ты скотина, я тебе содержу. Раньше так-то времени тоже не было, но раньше жизнь, она такая была. Раньше Тяжелая жизнь, что ли, денег не было. Жизнь заставляла. Мы вот когда Машей стали жить вместе, у нас первая покупка была умывальник, конечно. Это я ни на что не променяю. Умывальник. А из самой крупной покупки была корова. За счет зарплаты мы купили, взяли теленка вместо зарплаты. Денег-то не давали. Теленка дали, взяли, теленка и решили, так сказать, вырастить его до коровы, состояния коровы. И, порода такая у нас попалась. Теленок-то растет и вырос, как говорится. Но порода такая попалась. Она какая-то короткая, но вширь. Она росла не в длину, а вширь, корова эта. И молоко что-то очень мало давало. И была злая корова. И Маша... Доить было трудно. Маша там... Вот как соска или как там была, как мой палец. Да. И было очень трудно Доить, дергать доить. молоко. Ну и сама корова какая-то была злая какая-то была. И, доили, делали специальное заграждение, чтобы вот это ведро с молоком не опрокинула она. Один раз было такое. Чтобы не пнула Машу там вообще. А когда она с теленком была, это вообще кошмар. Боялись заходить. Или там, например, надо покрыть эту корову. Как правильно, я не знаю говорить. Скажем, покрыть корову, да. Бычок у нас свой был, у родителей там держали. И это тоже мучение, она не
пускала ни быка, тоже делали заграждение специальное. Ой, кошмар была эта корова, конечно. Несравнимо с родительской. Родительская такая добренькая корова была, ласковая. А этот зверь настоящий был. Но пока мог, да, пока ноги еще немножко ходили, держали, а потом уже бросили это дело все. Ну, как говорится, теперь скотина я. Ну, у нас что-то мы ушли. У нас фарш же, да? Фарш свиной, я добавила свиной, перец, да. соль добавила, картошку посолила. Ну, фарш свиной добавила перец Да. и соль. Посолила и И поперчила. сейчас я буду фаршем покрывать картошку. Тоже таким тонким слоем. Здесь где-то на полкилограмма, наверное. Ну да, там где-то, наверное, 450 грамм, по-моему, я посмотрел. 450 грамм. Ну, это на этот противень, если не полностью уйдет, то можно котлетки-то потом пожарить. Если не уйдет полностью. Свиной фарш жирненький. Так, должен соку дать. Да, картошка должна пропитаться, это Потому что очень будет куриное даже я вкусно, не да. очень-то фарш люблю, куриный фарш. Мы больше кушаем, значит, свиное мясо. Свиной из свиного Опять же фарша вернусь. А раньше кушали говядину. Говядину, а сейчас-то говядины нету. Теленка у нас, ну, вместе с родителями держали всегда, вот на зиму было 2 теленка, ну и корова. Это было все. Резали одного теленка, оставался на лето, ну, годовалый теленок. И потом нас, ну, так вот и шло. 2 теленка всегда было. Зато Ну, и было и ну, масло, конечно, это и всё- сыр, и мясо, и все. Маша какой сыр делала классный, вкусно ведь. Он даже с дырками был, дырочками такими. Да. Вообще сыр шикарный был, домашний сыр. Да, Молока, научили ведь когда... тоже. В Киросе встретилась с вашей, как получается, у бабушки, у мамы вашей. Кто будет? Ну, родня, филицатой. Как-то еще, знаешь, я стояла возле окошка, потому что прием у меня уже был. Я ждала автобус, сейчас перекушу там и поднимусь к автобусу. И ко мне подходит женщина такая. Ну, уточни, вообще, Маша не знает, она незнакомая женщина подходит, да. Да, ко мне подходит незнакомая женщина. И вот и она спрашивает, вы, говорит, девушка, откуда вы? Я говорю, Снившеры. И Снившеры, у меня, говорит, там есть знакомая. Снившеры, говорит, Таисия Андреевна. Мы сейчас, у Таисии Андреевны я говорю, и буду невестка. Как, говорит, так, мы сейчас так. И, в общем, так познакомились, и она мне потом уже там поговорили. Она мне потом там и научила делать этот сыр. Как делается. Да, она это родственница у мамы, это Филицата, она жила в Мардже. И, ну, в родственники там еще сейчас до сих пор живут, правда, я вот лично не знаком, и это очень, ну лично не знаком. Вот. Ну, мне удалось познакомиться. А так в Мордино живут. Привет передаем всем. Мординовским, да. Да. Всем. Поименно перечислять не будет, но там всем передаем. Всем родственникам. Вот. Ну да. Вот и сыр она Машу научила делать, и сыр получался великолепный. Прям вот замечательный сыр. А чем больше он этот сыр отстаивался, ну, в холодильнике, он становился все вкуснее и вкуснее. Ну что там? Я вообще ушел от темы. Где у нас там? Так, фарш, значит, я еще... Фарш готовый, да. Да, паприка еще немножко. Паприка у нас стала везде. Потому что мне очень вкус понравился. Даже на пироги, помнишь, пироги мазали? Не так этот, не сладкий пирог-то который. Мне так этот вкус паприки понравился. На пироге. Очень вкусно. Ну вот, немножко посыпали паприкой. Так, и сейчас повторно буду класть... лучок. Чуть не забыла. Не забываем. Чуть не забыла По лучок. рецепту не забываем.
Так, лучок сейчас сюда. И потом опять картошку буду класть. А лука немало получилось, Маша? Нет. Нормально, да? Да. Ну, можно было и побольше, но ничего. Вот. И я хочу вот сейчас у Маши спросить. Ну, если вот сейчас, ну, я тебе сейчас сразу скажу, наперед скажу. Если бы я был здоровый, ну, в плане того, что у меня были ноги, и я ходил и мог работать физически, то я тебе скажу однозначно, у нас бы в хлеву стояла корова. Вот, а ты бы что на это сказал? Я бы, наверное, против. Я бы сказала, ну и живи со своей коровой, да? Да. Я против. Не, своя живность, она нужна. Ну, хоть не корову, но теленка-то все равно надо держать. Мясо, чтобы свое было. Потому что, Ну, да, теленка-то сейчас можно- можно купить и намного дешевле, чем держать эту скотину. Но получается так, что по качеству она подметки даже не годится домашней пищи. Даже подметки. Вот покупаем мы свинину, и нас угощает дядя Миша с домашнего хозяйства. Это две большие разницы в мясе. Как бы одна и та же свинина. А разница огромная. Во вкусе и в самом мясе. Какое-то мясо даже покупное не такое все равно. Хоть ты знаешь, что покупаешь, например, лопатку целую покупаешь, но ее кормили там чем-то, и вкус мяса совершенно другой. Понимаешь? Вот. А дядя Миша-то угощает, когда он свинью держит, он всегда нас угощает. На видео наших часто видите дядя Мишу. Сало еще есть. Сало, да, сюда. И вот начинаешь есть, например, суп, или там, суп мясной, или там котлетки сделаешь, пельмени. И вот вспоминаешь, да, действительно, это тот вкус. Это вкус домашней пищи. Ну да, конечно. Все У свое, нас да. идет уже, получается, 3-й слой, да? Ну да, картошку кладу. Картошку 3-й слой идет. У нас получается там сколько килограмм-то? Картошки килограмм, она 1,5 чего ушло, да? Осталось, потому что картошка. Ну, картошка крупная была. Ну, я нарочно уже какая набрала там крупная. покрупнее. Вон какая там крупная картошка. Набрала покрупнее. Должно быть вкусно. Камера немножко шатается, друзья. Вы меня уже извините, потому что мои корявые руки не очень-то держат камеру. Но как могу, снимаю. А мне и с вами приятно общаться. Вот такое общение. Тут же на канале, как и говорим мы, как и позиционируем, не просто готовка, там, что там рецепты. Рецептов много же тоже. Взял там 3 минутки на рецепт хватает. А мне с вами охота вот поболтать, рассказать о том, как мы живем, о том, как жили. Ну, о том, почему вот очень многие же спрашивают, почему вы не держите скотину. Я вот и постараюсь объяснить, чтобы вы поняли, не просто это, не лень, ни в коем случае не лень, только не лень. И держали и корову, держали и теленка, держали и Маша, уже когда я не стал ходить, все равно старались держаться за хозяйство и завели кроликов. 120 штук держали кроликов. Да. Но потом, когда уже Надо было край, всё успеть. когда край, когда не можешь, то что потом? Придется выбирать или то, или еще. Вот. Ну, вроде бы все. Картошка это осталась. Все, закончили, да? Я Да, поснимаю, щас как я. я вот выглядит. Вот так выглядит противень. Такой. Противень выглядит. Вообще, Так, посолю. Значит, ты же уже солила, нет? картошку нет. Нет еще. А тот слой? Тут слой посолила. А, каждый слой надо просаливать, да? Да. Так, Мгм. картошку посолили. Теперь сюда что? Теперь нужно закрыть фольгой и духовку. Ничего А не надо духовка- смазывать здесь растительным маслом, ничего не надо, да? Можно же сейчас. Я просто это
180 градусов. Сегодня доверяюсь полностью Маше. Вообще даже Ну, немножко так. не советчик я в этом деле, потому что Маша говорит, я молчи, говорит, я буду сама готовить. Ну вот так немножко маслицем для сочности, да? Ну потому что не поднимется же вот этот жир, который в мясе вверх, а все равно картошка, чтобы была пропитанная таким вкусным нежным маслом. Да. И как уже говорил, это, друзья, не все. Что-то еще пойдет вот сверху вот этой вкусняшки, сверху что-то еще пойдет. Сейчас сначала в духовку. Ну, а сначала, да. Сначала примем Так, все. это самое терапию в духовке. Сейчас Машенька быстро закроет вот это дело все фольгой. Плотненько. А у тебя плотно не закрывается. Давай другой закрывай. Не так, не режь, длинный режь. Когда не плотно закрываешь, оно будет сгорать. Видишь, Сергей Иванович, ты пригодился как, да? Как же без твоего, скажи, это навязчивого совета, скажи, да? Фольга шуршит, и на это шуршание, видите, кто там появился? У нас появился там малыш, рыжий бандит. А он все это такое любит, что блестит, да что шуршит. Ну вот, сейчас Его подождем пока. китикетом не корми. А у тебя духовка греется на сколько градусов? На 180. На 180 градусов. Все. Ну, у нас, значит, духовка готова. На полчаса я отправляю в духовку. Потом там посмотрим, как испечется. Да, наша вкусняшка ушла на полчаса на спа-процедуру в духовку. Но не спешите переключаться, как говорит один известный ведущий. Мы вам покажем еще что-то, это самое, что будем сверху класть вот этой вкусняшки. Засекаем время. Все. Ну что, друзья, ну вот и пришло время рассказать, что же мы положим в нашу вкусняшку. Сделает Маша там, я не знаю, как это называется, но вот я знаю, что будет класть яйцо, сметану, сыр. Все это вместе будет перемешивать и добавлять вот наше блюдо. И по традиции уже у нас немножко скорлупа попадает Да, опять в скорлупа. тарелку. Немножко, правда, немножко. Это все благополучно убирается. В этом нет никакой проблемы, как говорится. Для этого блюда достаточно 3 яиц. И я не знаю, сколько сметаны, Маша. 5 ложек поставим сметаны. 5 ложек вот сметаны, я бы сказал. И сыра там натереть еще. Ну, такой заливка такая получается. Яично-сметанная заливка. Яично-сметанная заливка. Да, еще сыр добавим. А, сырная еще. Сырно-яично-сметанная заливка. Все. Выговорил.
Сейчас И этим потом все зальем мы картошку и уже в духовку, уже без фольги. ну, я так понимаю, вот этот Да. сыр и яйцо будут делать, и сметана будут делать корочку такую сверху. Не знаю, так должно быть или нет? Да. Я просто забегаю вперед, просто я мясо по-французски или как там называется, это мы делали раньше, и я знаю, а просто такого блюда я запеканку с пюрешкой люблю, с фаршем Маша часто делает, это очень вкусно. Но вот так именно вот с картошкой, вот такой заливкой еще ни разу. Вот попробуем и определим. Если мне понравится, кусочек печь не спою. Если не понравится, не спою. Хорошо, Маша? Хорошо, договорились. Сейчас. Если понравится, да, я спою. Если не понравится, скажу просто до свидания всем. Было очень вкусно. Ну да, сейчас посмотрим. Сыр натираем на терочке. Твердый сыр. А сколько граммов надо натирать? Ну, примерно половинку. Ну, получается где-то грамм 100, да? Да. Грамм 100. Сыр у нас это почему-то в морозильнике был и немножко трудно. Он слишком мягкий был, потом мы поставили в морозильник, чтобы он быстрее остыл, и потом получилось, что он замерз. Ну, потом это все засыпаем сюда. Нашу заливку вкусную. Сюда еще, может, добавим еще сметанку. И посолим немножечко. Вкусняшка уже близко, друзья. Осталось там потерпеть немножко. Ну я действительно сегодня кушать хочу почему-то, и мне как раз вот это блюдо, оно будет сытное и, думаю, вкусное. Нормально. Так, все. А потом... Между тем, наверное, полчаса-то у нас прошли. Да. Сейчас посмотрим. Да, полчаса прошли. Можно даже вытаскивать. Фарш он готовится быстро. В принципе, и картошка за полчаса тоже должна была сготовиться. Сейчас Посмотрим. у нас что происходит там. Достанем с духовки. И, Время полчаса уже прошло. ну, по моим часам, да. По моим часам прошло. Я тут штурман сижу. За часами гляжу. Но сейчас она должна быть как бы тушеная получиться, потому что Еще не готово. я уже и смотрю. Так что еще не готово. А почему так это самое? Может, духовка что-то не греет, что ли? Жарко же? Нет, открываю же. Есть жар. Да, на 200 придется добавить. Короче, на 180 градусов у нас за полчаса ничего картошка не пропеклась. Вот так, друзья. Бывают такие моменты. Так, добавила градусов 200. Поставила на 200. И ждем еще минут 10 хотя бы, да? Минут 15-20 минут. Подождем. Ну что, второй раунд, так сказать. Вытаскиваем второй раз. Ну, сейчас уже должно быть
мы добавили градус и немножко еще поддержали. Ну, сейчас картошка, она должна была приготовиться, и мясо тоже. Ну, фарш там, он быстро готовится. Тем более свиной фарш. Ну да, вроде бы потом ведь еще держать будем. Все, мягкая картошка, да? Все. Вот. Но тут румяности нету, потому что закрывали, и там как бы она протушилась это все. Приготовилась, вернее. А вот сейчас уже вот этим зальем. Заливкой, так сказать, сметанно-сырной, яичной заливкой. Да. И потом уже это все должно зарумяниться и превратиться в корочку золотистую. Но я говорю так, но я не знаю, как будет. Я не знаю, честно, как будет. Это тоже, опять же, будет сюрпризом для нас и для вас. Вот Ну каким будет, таким и выйдет, таким и покажем. Ну вот. А теперь обратно в духовку. Чуть-чуть добавила еще немножечко. Ну, где-то, наверное, 220 уже сейчас. И на минут 10-15, потом посмотрим уже. Но главное, чтобы была румяная корочка, я так понял, да ведь? Да. Там внутри уже все приготовилось. Да, Картошка и мясо, и все мягкое. Ждем еще немножко и будем уже вытаскивать нашу красивую, вкусную, тавтология, вкусняшку. Ну, друзья, запахло очень вкусно. Аромат дома стоит невероятно вкусный. Прямо вкусный аромат. И шедеврально красивая запеканка. Прям супер красивая. Сейчас быстренько вот я сниму, очень с близкого расстояния, как она выглядит. Вот так, друзья, выглядит эта запеканка. Прям супер. Супер. Придется, думаю, мне все-таки запеть потом, после ужина. Как волк это. Сейчас спою. Сейчас будем готовиться. Немножко пускай чуть-чуть остынет сейчас. Чуть-чуть. А мы пока тем временем приготовимся там ужинать. Там чай нальет Маша, да, хлеб порежет, да. В общем. Но мы поснимаем обязательно, как будет это все резаться, и покажем, как будет выглядеть на тарелочке это вкусное блюдо. Аромат, ребята, невероятно вкусный. Маша, наверное, тоже это нравится аромат? Да? Вкусно, да, это пахнет? У меня живот урчит, я кушать хочу. Кушать хочешь? Я тоже хочу кушать. Давай. Ну что, режем, друзья, нашу аппетитно выглядящую, ну и уверен, что вкусную вещь. Запеканочка, будь здоров. Немножко там прилипло. Ой, вкусно, друзья, пахнет. Ага. О, там мясо, разрезе мяса, картошка. Супер. Сырный соус такой, сметанно-сырный соус. Вот такая запеканка. С этой стороны, если возьмешь, то лучше ее. Горячо, вкусно. Вот. Сейчас будем ужинать, друзья. Вот как выглядит разрез. Сок там, картошка, фарш, слой, румяный лук, сыр, сметана. Ну что, друзья, пробуем нашу вкусняшку от Маши.
Я прям сам собственными руками сегодня буду пробовать. Это немножко кусочек запеканочки, кетчуп. Вкусно. Сейчас разжую, да скажу. Нежный вкус. Прям. А картошка, да, мясо такое. Приятное сочетание, вот это. Сыр и сметана с яйцом. Пропитала что-то все. Вкусно. Вкусно, я хоть не останавливаться буду есть и есть. Борщ из мыки сочетаемый сок. Мыся. Чувствуй. Он, Маша говорит, ческит. Действительно ческит. Ческит по-нашему это вкусно, значит. Вот это да. Потом ведь... Ой. Вкусно, я сейчас закончу этот фильм и буду ужинать. Я решил добавки, я смотрю, этого мне мало будет. Я добавки еще попрошу. Вот. Так что делайте, готовьте. Да, вообще супер. Рекомендую. Рекомендую такую запеканку. Вообще вкусно получилось. Еще бы соленых огурцов сюда. Или квашеной капусты. Вообще бы вещь. Вот капусту, да? Капусту не хватает, давай. Капусту бы, ну, как закуска еще. Вообще бы классно это было. Вот так. Ну, с томатной пастой, ой, кетчупом тоже ничего. Очень, очень вкусно. Очень вкусно. Что? Проиграл. Ага, Обещал. А зрители скажут, обещал, сказал, что вкусно, а не Обещание успел. надо выполнять. А какую песню-то я вот ляпнул, а какую песню-то я своим противным голосом-то я не знаю, какую песню спеть. Припев какой-нибудь. Ну, небольшой, пару строчек спою, чтобы обещание не было просто так дано. Прошел чуть не полмира я с такой, как ты, не встретился, и думать не додумался, что встречу я тебя. Все. Вот так. Чем не песня? Песня тоже. Браво. Ну, на этой хорошей ноте, друзья, заканчиваем наш ролик, наш фильм такой маленький с нашей деревенской кухни. Всем пока. Всегда мы очень рады вас видеть на нашей кухне и вообще на нашем канале. Приходите, заходите к нам на канал, смотрите наши ролики. Нам будет очень приятно. Комментируйте. Мы всегда читаем, оба с Машей, мы читаем комментарии и отвечаем. Отвечаем на все комментарии. Спрашивайте, ответим. Советуйте, обязательно прислушаемся к вашему совету. Вот так. Всем пока, друзья. Всем до свидания. До новых встреч. Пока-пока. До новых встреч на нашем канале. Пока-пока.